Всем привет! И мы снова вернулись на базу. Вот я в балаклаве. Вот. Мы снова вернулись на базу. Мы на ней давненько не были. Сейчас протопчем тропинку. Мы ее очистили немного от снега. Сейчас немного починим. Тут немного поломалось. Ну и приступим делать дровяник, который мы в прошлый раз не доделали. Снимаю. Ну, в общем, мы сейчас хотим взорвать. Мы давно купили воду, но мы ее оставили здесь, и она заморозилась. Ну а что ее пить? Тем более, когда она подмороженная и здесь стояла. Поэтому мы хотим немного подколотить дырку и взорвать внутри петарду. Оу, е. Внутри льда. Так вот, таким способом будем колотить сейчас дырку вовнутрь. Запихнем туда петарду. Подожжем. Я заметил тебе камеры с западанием. С чем? С опозданием. В смысле? Ну, опаздывает немного сама камера. Короче, я не знаю, что ты сейчас говоришь, поэтому ладно. Так, еще немножко. И можно будет взрывать. Слушай, Что? смотри, можно вот так вот сделать. Ты так можешь бутылку поранить. Не, надо вот здесь вот раскрошить лед. Только-то не поранится. Бутылка тоже замерзла. Плюс еще ты бьешь, вот представь. Да, Семен, ты это как-то не физично говоришь. Какая-то антилогика с антифизикой. Ладно, Антипозитив какой-то. берем, значит, петарду. Арда. Корсар второй. О! Ну, есть еще корсар первый, точно такого же размера. Но... Ты ее уронил, Семен, осторожно. Ты ее уронил. Да? Я что, Ой, Семен, дебил. блядь, быстрее. Ой, дебил, вообще, это конкретный дебил по жизни. О, В принципе, прикольно все равно было. Тогда сейчас я эту бутылку буду, ну, типа, колотить, и внутри лед будет отколачиваться. можно я попробую один раз ударить? Окей, все равно нифига интересно. Ладно, когда уже будем строить, я продолжу. Ну, в общем, мы сделали вот такую пристройку. Немного очистили базу, сделали такую пристройку. Это будет дровяник у нас. Вот так. Из таких досок, которые мы вынули из двери. Они должны быть крепкими. Вот сейчас обмотаем это все пленкой и сложим сюда всякие дрова. И будем... Кстати, Семен, ты спросил, что нам потом делать? Нам же надо достраивать нашу комнату для отдыха. Да. И будем, короче, достраивать нашу комнату для отдыха. А еще потом. Узнаете потом. Да. Ну, в общем, я достал свои лыжи, которые мы нашли в гараже. И вот так вот на них сейчас прокачусь. Они, кстати, нормально ездят. Я прокачусь там, где у нас раньше был лагерь. Вот здесь вот у нас раньше был лагерь. Где-то здесь камень находится. Вот ящик, как видите, костер. Тут раньше был. Вот все угли сейчас здесь. Я еду на лыжах. Еще какая-то яма появилась. В принципе, лыжи довольно-таки хорошо едут. Вот такая тропинка, которую мы вытоптали. Ой, едется, короче, очень хорошо. Но минус в том, что чтобы их нормально закрепить, нужно каким-нибудь скотчем.
вот так, короче. Воу. Ну, вы сами видите, как хорошо они едут. Ну, я пошел дальше строить базу. Всем привет. Ой, опять говорю привет. Ладно, я не только что очистил свой телефон аж на 11 гигабайт. Вот, и теперь снимаю опять видео. Значит, вот здесь мы сделали такую пристройку. Вот. Так вот вообще крутеско получилось. Ну да, это будет дровяник. Сейчас пойдем взорвем петарду еще одну. И будем, получается... Жрать. Да. А потом будем... Строить. Да. А Еще одну комнату. попьем. И семечек пожрем. Твоих. Ладно. Пока. Мы пошли взрывать петарду. Сейчас Один. мы для вас... Это вспышка. Вау. Ладно, сейчас... Все, вот такой взрыв. Вон там внутри дым. Ничего не видно из-за дыма. Я приближаю на максимум. Получился какой-то кальян. Видите? Я тоже. Слушай, если закрыть, то этот дым там останется. Давай. Вот там будет он понемногу скапливаться и сжиматься. А потом мы еще взорвем, и будет еще больше дыма. Ну ладно, выключай. Ну, в общем, мы немного очистили ото льда вот здесь внутри. Ну, давайте я вам пройдусь, как у нас на базе вообще. Покажу. Вот сейчас мы этот пенопласт туда запихнем. Пленкой еще накроем. Вот так вот выглядит. Получается дровяник, вторая комната. Мы раньше ходили по этой тропинке, но сейчас нам надо ходить по этой тропинке, но мы ее пока что завалили здесь всем, чем можно завалить. Вот. Я тут. Вот эту дверь сейчас используем. У нас тут внутри. Ой. Вот. Здесь у нас шкаф, который мы опять же завалили. Но ничего, сейчас мы все это разберем. Сейчас слышали какой-то крик. Видимо, там с гаражей. Стало немного страшновато, ладно. Вот здесь мы вот начинаем уже делать пол. Вот уже вот так вот положили. Сейчас будем класть еще коврики и пенопласт. Может быть, еще какие-нибудь досочки положим, если найдем. Но вряд ли. Ладно. Немного поделали здесь. Пособирали. Сейчас у костра погреемся. Потом, может быть, перекладем в дровяник всякие дрова. Но сейчас мы будем греться у костра. Костер в самом разгаре. Все, у нас все получилось. Сейчас будет большой теплый костер. На него можно смотреть вечно. В общем, это я грею воду. Почти у костра грею воду. Она уже почти тепленькая. Сейчас попьем. Она уже тепленькая, все, ее уже можно пить. Ну, почти, пусть еще погреется. Вот. Мы вот так сидим хорошо у костра, грызем семки. Ну, может быть, в следующий раз мы перенесем в дровяник дрова. Ну, пока что сидим у костра. Вот такой вот костер. Ой, супер перчатки. У кого-то. Вода греется. Сгорели. Да, у кого-то сгорели. Дважды. Вот. Но потом, наверное, если, конечно, успеем, перетащим туда. Но вряд ли. Ладно. Наслаждайтесь немного костриком. Короче, знаете, мы придумали поговорку: без труда не вытащишь и психа из бреда. Вот такой вот я в балаклаве. Короче, ребят, вот костер. Да ты чё, ну нафиг так-то близко? У нас фонарик немного накрылся. Сейчас будем собираться. Вот семки. Вот моя балаклава. Сейчас уже будем собираться. Вот здесь вот у нас так все обустроено. Пенопласт, мы потом его сверху что-нибудь накроем. Столик у нас здесь такой. Здесь тоже все замечательно. Правда, бардак, но в следующий раз мы обязательно это все приберем. Ну, а я буду собираться. Ну, в общем, ребят, вот и закончился этот день с этим прекрасным роликом. Поэтому всем пока. А это костер наш.